Главная ошибка, из-за которой скрипят тормоза. 80% водителей и механиков, которые обслуживают автомобили, виноваты сами. И скрипят они не потому, что колодки плохие или диски стерлись. Самая главная причина — это отсутствие смазки на направляющих суппорта. Когда направляющие подсыхают, суппорт начинает клинить. Колодка идет не ровно, а под углом. Она буквально царапает диск, как мелок по доске. Отсюда и скрип. И даже если у вас новые колодки без смазки, суппорт работает в сухую. Пыль, песок, реагенты — все попадает в механизм, он закусывает, и звук только усиливается. При каждой замене колодок обязательно обслуживайте направляющий суппорта. Работай на 10 минут, экономия нервов до следующей замены. А ты обслуживаешь направляшки?